Камин сушится потихонечку. Там, где высох, более светлый кирпич стал. Все отлично работает. Здесь камень, конвекционная такая дверка. Теплый воздух отсюда заходит туда. Там касается топки, поднимается наверх. Поднимается и выходит где-то здесь за экраном наверх. Дрова заготовлен. Когда окончательно высохнет, станет вот такой, то есть беленький. Шовчик какой-то. Да, можно финишную отделку выполнять. А пока должен сохнуть.